Антон, не нужно заниматься вот попыткой сохранить то, чего нет. раз уже забрал вещи из Кабмина. Он уже оттуда съехал. Он не будет работать министром экономики в этом правительстве. Поэтому ваше голосование не голосование – это попытка подвесить ситуацию, как с другими министрами, которые уже давно ушли в отставку, но которых не отправляют в отставку. И министр здравоохранения, и министр аграрной политики. Этот человек в этом Кабмине больше работать не будет. Точка. Поэтому то, что вы сейчас делаете, называется пиар на костях. Пиар на костях коррупции. Человек четко объявил о коррупции в окружении как одного лидера, так и другого. Я как я об... так и кодовой. Объявление нет. о коррупции от имени. Значит, Юрия вы, наверное, забыли заявление оборочества о так называемых смотрящих на предприятиях его министерства. Например, предприятие называется Объединенная Горно-Химическая компания. Это э, э, два горно обогрительных комбината титановой отрасли. Вот я специально захватил документ вот, контракт. Да, где камера здесь, это контракт о в том, что на предприятиях это этой отрасли, которая возглавляет некий жюрила который является вообще партнером Мартыненко, на этих предприятиях работает австрийская прокладка по названию «Больверк». Это австрийская прокладка. Имеет те же самые корни, что и другая прокладка, что которая работает на урановых предприятиях. И обе эти прокладки, они сходятся в одном центре. И этим центром является Мартыненко. И об этом Абрамович говорил еще много месяцев назад. Поэтому сегодня, конечно, всем приятно вспоминать, что он сказал там Каноненко. Но давайте помнить еще о том, что он говорил и о Мартыненко. Я, и это я, было я по этому я вот. и Мартыненко это да, еще. Еще Я, как я поддерживаю депутат. уход Каноненко точно так же, как и Мартыненко из Ложи. Сергей, а, Сергей, Сергей, я я о коррупции в окружении да, как да, цирка, да. так и Порошенко.